Всем привет! Ночь с 30 апреля на 1 мая– это Вальпургиева ночь. И это время, когда границы между мирами истончаются, а карты не могут лежать спокойно. В эту ночь они словно шепчут громче обычного, отвечают с намеком, а иногда с улыбкой. И я хочу вам предложить пару раскладов, которые особенно хорошо будут звучать именно в эту мистическую весеннюю ночь. Первый расклад, который я вам хочу предложить, называется «Костер ведьм». Он подходит для очищения, для отпускания старого и для понимания, что же наконец-то в себе нужно окончательно сжечь. У нас с вами два варианта, две колоды. Интуитивно хотите выбирайте по номеру, хотите по рубашке, хотите по названию колод. Это у нас Таро «Красная мантия», это «Неукротимая тайна Таро». Даю вам несколько секундочек, чтобы определиться с вариантом, выбрать. Ну и будем начинать. Итак, первый вариант. У вас колода «Красная мантия». Поехали. Смотрим, что у вас уже отжило или отжило, что держит вас в прошлом, что стоит отпустить прямо сейчас, наконец-то, да? Что придет на освободившееся место, ну и ваш внутренний огонь, то есть ресурс силы. Так, давайте перевернем карты и будем разбираться. Итак, смотрите, что я думаю по этому поводу. Возможно, вы на пороге, знаете, как переходный возраст, то есть, ну, это как некое внутреннее взросление. Причем неважно на самом деле, сколько вам лет. Взросление в каком плане? Смотрите, что у вас уже отжило? Тут дьявол. Как вариант по дьяволу, смотрите, стремление сверкать, эпатировать, много где быть, знакомиться, быть на виду, я не знаю, гулять. Кстати, разгульный образ жизни. А, И выпивки, и проба всяких, знаете, как проба всяких рискованных мероприятий. То есть вот этот образ жизни, когда, ну, он неспокойный. Вы все время в каком-то движении, вам все время надо, чтобы вас видели, чтобы вы были на виду, чтобы у вас там все получалось, чтобы вас обязательно оценили. Вот у меня такое ощущение, что как-то вот это у вас уже история отжила. То есть, возможно, хотите перейти, ну, как в другой статус. Здесь это, знаете, как будто бы вы а, зарабатываете свой статус. Это когда хочется еще, чтобы вас заметили, хочется показать, чего вы, допустим, достигли, что у вас есть, чем вы владеете. А идете вы к тому, что вам главное, что вы знаете, что вы из себя представляете. И уже нет желания кому-то что-то доказывать и показывать. Вот это желание доказать, показать, удивить, эпатировать. Вот оно отжило. У кого-то по дьяволу может быть, знаете, а, были очень какие-то сомнительные связи, ну, к примеру, вот эти все любовные треугольники, вот эти все истории, созависимые отношения. И, ну, как вариант на данный момент вы понимаете, что все, ну, вот этого вам уже точно не хочется. Эта история просто себя изжила. Что держит вас в прошлом по тройке мечей? Это, кстати, может мешать вам себя, ну, развивать и как-то менять свою жизнь. Вас в прошлом держат ваши обиды, ваши горести, ваши печали, то, что у вас не получалось. Вы понимаете, вы за это цепляетесь. Вы вспоминаете, как вам, допустим, изменил, там, не знаю, ваш муж, кавалер, как вас кто-то обидел, как вы не могли выйти из созависимых отношений, как у вас там, возможно, что-то не получалось. И вы, получается, не смотрите вперед, а якобы черпаете силу из вот этих обид и печали. А это неправильная позиция. Это только вас разрушает и не дает вам двигаться. Это же не дает вам мыслить позитивно и видеть вообще себя в будущем какой-то иной или иным. То есть это может, ну не знаю, перечеркивать вам просто вот эту перспективу в будущем.
себя развить в какую-то другую историю и, ну, качественно изменить свою жизнь. Вот что стоит отпустить прямо сейчас? На мой взгляд, вот смотрите, как интересно, вот двойка пентаклей соединяет как бы прошлое с будущим, да? И вот что стоит отпустить? Вот это желание совместить. То есть на вот этом выехать сюда не получится. Это, ну, а, вот эти характеристики, они себя уже изжили. Плюс вы цепляетесь за не то, что нужно. И это вам мешает вот это пытаться, знаете, как, ну, на старой машине въехать в новое будущее. Так не получится. То есть вам нужно оставить вот это желание совмещать вот в прошлом. Просто от этого отказаться. Это называется, надо научиться делать выбор. Не пытаться совмещать. Это как совмещать две работы. Это, знаете, если вот у вас реально, буквально вы совмещаете две работы, вам нужно отказаться от этого совмещения. Вам нужно выбрать какую-то одну сторону. Кто совмещает, там, не знаю, мужа-любовника, жену-любовницу, определяйтесь наконец-то. Потому что вы никуда так не уедете. То есть надо перестать вот это вот варьировать ситуацию, пытаться как-то и там, и сям. То есть не пытайтесь усидеть на двух стульях одним седалищем, не получится. И что вы приобретете, если вы наконец-то вот поймете, что нужно не совмещать, а все-таки определяться, взять какой-то выбор в одну сторону? Что вы приобретете? По девятке кубков, блин, внутреннее счастье и покой. Когда я знаю, кто я, что я, как я, где я и чего я хочу, и не пытаюсь совместить, ну, как, знаете, сладкое и твердое. То есть я становлюсь счастливым. Я понимаю, кто я понимаю, чего я хочу. Я сделал свой выбор. И это будет ваш внутренний покой, это будет ваше внутреннее счастье. Это некая стабильность внутренняя. Это для вас очень важно. И потом смотрите, ваш внутренний огонь, то есть ваш ресурс силы. По королю Пентаклей это прежде всего стабильность и спокойное состояние. Король Пентаклей, он не нервничает, он не психует, он никуда не бежит. Вот смотрите, ему не нужно ничего доказывать. Здесь вот эта карта, это знаете, как говорят про институт, университет, до третьего курса зачетка работает на тебя, потом ты работаешь, вернее, ты работаешь на зачетку, а потом зачетка работает на тебя. Та же самая история. Здесь еще хотелось что-то кому-то доказать. Себе, другим, там, чтобы это обязательно заметили, отметили, и вести, допустим, бурный образ жизни. А здесь уже не хочется никому ничего доказывать. Почему? Потому что я сам знаю, кто я. Я знаю, чего я хочу. Я знаю, король Пентаклей, он четко определяет свои ценности. Ваши, кстати, в материальном. Несмотря на то, что здесь тоже карта материальная. Но выглядят, смотрите, не абсолютно по-разному. Здесь еще хочется быть не просто властелином мира, а чтобы это обязательно заметили. Это просто важно. А здесь уже я и сам знаю, чем я владею, что я умею, чего я хочу, как я хочу это получить. Понимаете? Плюс ваш ресурс силы по королю Пентаклей, это, я бы сказала, еще в вашем доме. Я не буду трактовать короля Пентаклей как, допустим, мужа. Ну, кстати, для кого-то ресурс силы это когда у него есть партнер. Возможно. Но ваш ресурс силы, на мой взгляд, это ваш дом. Ну, ваша собственность. Там, где вы живете. Там, где вам спокойно. Понимаете? Плюс ваша финансовая состоятельность. И смотрите, посредством совмещения чего-то с чем-то вы к ней не придете. Мы иногда думаем, что вот если я буду там, и сям, я заработаю больше. А по факту нет, потому что и там, и сям вроде бы денег больше, здоровья меньше, и вроде бы как бы что-то пришло, но потратилось оно куда-то не туда, и по факту потом смотрим, денег нет. Суть не в том, чтобы что-то с чем-то совмещать. Суть в том, чтобы определиться, кто ты, что ты, и, ну, знаете, тогда выхлоп будет больше. Вот такая вот история. Поэтому подумайте внимательно, поразмыслите, сделайте выводы. Обязательно вот это вот все обиды, боли, огорчения, ну, наконец-то оставьте их в прошлом. Образ жизни, который вы вели, оставьте в прошлом. Я не говорю, что он плохой. Ну, он уже, на мой взгляд, и вам наскучил. Подумайте над тем, чтобы не совмещать
прошлое с будущим, какие-то 2 действия, 2 работы, 2 мужчин, не знаю, там что-то еще с чем-то. Ам, Научитесь определяться и делать конкретный выбор. И тогда вы приобретете и внутренний покой, и финансовую стабильность, вот, и счастье и в доме, возможно, и с мужчиной. И вам не нужно будет никому ничего доказывать, потому что вы сами будете понимать, кто вы и что вы. Так, для тех, кто выбрал второй вариант, у нас с вами колода «Неукротимая тайна Таро». Поехали. Что у вас уже отжило? Что держит вас в прошлом? Что стоит отпустить прямо сейчас? Что придет на освободившееся место? Ну и ваш внутренний огонь, то есть ресурс силы. Так, смотрим. Сейчас будем разбираться. Так, ну смотрите. У меня такое ощущение, что у вас здесь прям прослеживается рост, потому что, смотрите, мы начинаем с пажа, потом у нас рыцарь, и тут у нас король. То есть у вас такое движение по возрастающей. Вот смотрите, что вас уже отжило. Паж жезлов. Ну, это юношеский максимализм уже прошел. Желание прям все знать на свете, нам все интересно, это тоже прошло. Возможно, когда, знаете, ну это же все-таки среди фигурных карт он самый молодой, да, поэтому когда вас можно было куда-то послать, заслать, вами там как-то помыкать, то есть эта история тоже уже отжила свое, и это все закончилось, это все прошло. То есть уже вам это не интересно. Я не говорю, что закончилось любопытство к чему-то новому. Нет, здесь фишка, знаете, в чем? То есть вы уже все-таки чему-то научились, у вас уже есть некий опыт, которым вы можете пользоваться. Есть, знаете, люди доживают до 40, до 60, до 80, а остаются детьми. Все время, знаете, как такое ощущение, что люди ничему не учатся в этой жизни, постоянно наступают на те же грабли. У вас же нет. Вы приобрели некий опыт уже, вы им хорошо пользуетесь. Вот. И вами сильно тоже уже не попомыкаешь. И я так думаю, что если раньше, знаете, вот это вот желание рискнуть, вот как бы, ну, наверное, нет уже желания там рисковать, потому что, ну, как вариант, вы уже осознаете себя, свои способности, свои возможности, то, чего вы хотите. Ну и, возможно, знаете, достигли определенного возраста, ну, когда уже зачем рисковать, если можно не рисковать, да? Вот что-то такое. Что держит вас в прошлом? То есть, и знаете, из такого вот юношеского максимализма вы уже выросли. Что вас держит в прошлом? Смотрите, по десятке пентаклей это такое, может быть, навязанное обществом, семьей. То, как вы должны себя вести, что вы должны делать, какие-то ответственности, вот, которые вам, ну, привили их, да, и объяснили, ой, простите, и объяснили, что вот так вам нужно делать. То есть вот это вас, знаете, как такое ощущение, что за вот этими долгами, за то, что вы должны, вы обязаны, либо вы привыкли, потому что так, допустим, делали у вас в семье или вас так воспитывали. Вот эти принципы, они как-то вам мешают развиваться и мешают двигаться. Вот это прям слишком вас задерживает. Может быть, надо, знаете, как, ну не знаю, расширить горизонты, дать себе немножечко больше свободы от, ну, каких-то должностных обязанностей все-таки отказаться. Вот так вот. Может быть, знаете, пора уже построить, ну, не ориентироваться только на основы какие-то, да, которые вам привили, ну, в семье или в обществе,
а уже создавать какие-то свои правила. Вот. А что стоит отпустить прямо сейчас? По рыцарю жезлов излишнюю суету. Вот если вот так в контексте вот этого, наконец-то отпустить вот это желание всем помочь, за всеми успеть, миллион дел сделать, свое, ваше, наше, и пятое, и десятое. И он иногда бывает действительно суетливый, за все похватается, нигде ничего толком не успел. Здесь схватился, интересно, начал, бросил, потом побежал туда, прибежал сюда. Либо, знаете как, хочется успеть свое. Тут еще вот эти долги, сделай то для семьи, для тех то, для этих то, тут помоги. Тут, короче, вот эту суету вам нужно исключить. Вот и прям отпустить вот это желание бегать, суетиться, все на свете успеть. Что придет на смену, когда вы от этого откажетесь, будет небольшой кризис. Потому что знаете как вот так вот жить, вы знаете, а как по-другому пока не получается. Потому что пока не знаете. Это знаете, знаете. Короче, это нужно будет выработать привычку а, быть другим, жить иначе. Это будет очень полезная привычка. Но и в то же время еще, знаете, вы обретете все-таки некое спокойствие и возможность, знаете, самому принимать решения, самому индивидуально, а не там, как решили там общество, как решила там ваша семья или там, не знаю, кто-то еще. То есть сами решили, сами несем ответственность. А ваш внутренний ресурс силы, смотрите, у вас тут король мечей. Вы же очень здравомыслящий человек. Вы очень выросли ментально. Вот от пажа к рыцарю, потом к королю. И ваше умение мыслить, слаживать вот пазлы в голове, отключать эмоции. Опять же, у вас есть умение не суетиться, а простроить четкий план. Это у вас все есть. И это реально ваш ресурс силы, умение двигать мозгами, что называется. Понимаете? Плюс это очень сильный внутренний стержень. Это когда я никому не позволяю нарушать свои границы. Я их простраиваю сама. Я строю свою жизнь сама, ну или сам, да. То есть и я вырабатываю свои правила, что для вас будет полезно. Не то, что там придумал кто-то, да, и вам объяснили, что вот так надо. Нет. Королю мечей похрену, как там кому надо. Король мечей придумает все свое и будет следовать своим правилам исключительно. И у вас этот ресурс силы, внутреннего стержня, умение мыслить, принимать четкие решения, четко где-то обрубить и закончить какую-то историю, у вас он есть. Поэтому воспользуйтесь им. Вообще поразмыслите, да, над раскладом. Воспользуйтесь своим ресурсом. Ничего страшного, этот ресурс вам поможет пережить некий кризис, возможно, такой какой-то, знаете, легкий вакуум, потому что, ну, ваши близкие или какое-то ваше окружение может не понять, почему это вы все время вот так были на поводу, вами можно было там манипулировать, или там вы были готовы на на все, а теперь такие раз, и вы задумались о себе, что это вдруг? Ну, ничего страшного, у вас хватит мозговых сил пережить этот кризис, но зато вы потом сможете выстроить свою жизнь по своему желанию и по своему видению, самое главное. Вот так вот.